Ребята, первый день после ночного переезда. Просто есть чем похвастаться. Да. У нас даже сковородка не помыта. У нас даже нет силы разобрать Чупин рюкзак. Я во вторник иду удалять 2 зуба. И если я сейчас не съем суши, То потом не скоро. то потом не скоро. Мы всегда, когда что-то узнаем полезное в Польше, всегда вам рассказываем, потому что нам не жалко, а наоборот, круто, когда все пользуются. Чупи вообще первый раз их увидел. Коты еще какие-то. До 170 Да. есть размеры в подростковом отделе. Ну это не пуховик, это Ну, полиэстеровик. полиэстеровик, да. Ну, мы там скидку ко дню рождения несуществующего. Все, выключай. Все, выключай. Ребята, первый день после ночного переезда. Извините, что зеваю, но как без этого? У нас такой бардак. Во-первых, тыквенные семки, которые уже лежат непонятно сколько. Ну, сколько мы их перед отъездом Да. сушили. Но мы их еще и не ели. Карточки, которые надо было выкинуть, не знаю, что-то лежат. Может, Еще главное, кому-то пригодится. посмотрите, Рабат — это скидка на Она Энерджеландию. до конца года. по-моему. До конца Или года. до 33. Минус 20 злотых. А кому пригодится? До- До января. Очень... О, если кто-то Ну, кто-то на поедет, Рождество ну, может. если кто-то поедет, мы можем дать вам скидку 20 злотых. Не будем тогда пока выкидывать. Пишите в Инстаграм, если кому-то нужно. Ну, вдруг. Ребят, ну это понятно. И это Саша лежал вот тут вот на диване официально, пока я делала домашнее задание. И ел конфеты. Съел их почти. Наш любимый стакан. Очень красивый. Мы с него водичку пьем. Конфеты, я говорила, очень классные, топовые. Всем советую. Ну, не самое вкусное. Кружка но- пустая. Но если вы думаете, на этом закончился наш бардак, то нет. Там нужно белье, которое разложить. Оно там валяется вообще. Мы его только сняли. А мы поставили стирать? Поставим попозже. Поставим попозже. Посылка, ребят. Посылку. И еще магазин. Мы пришли из магазина купить Мы ещё, продукты. На Мы- рынок с Чупи с Да. утра. Мы поспали только 2 часа, поехали за Чупи. После Чупи мы поняли, что нам нужны огурцы, помидоры. А, еще бочек. Бочек мне нравится. Я хочу приготовить суп, и сама его люблю есть. Значит, мы пошли вот за этими продуктами. Плюс мы купили яблочки. Покажу. Вот, мы купили яблоки. Посмотрите, какие они. Там 2 вида. Сашка, мне кажется, оно очень сладкое. 3 злотых за килограмм. Мы взяли 2. Такой вид. Блин, а я различу виды. Ну да, они, наверное, все-таки разные. Или это одно и то же? Ну там 2 разных вида. Мы красный взяли. А, да, значит, вот Вот. эти гиганты. Да, а вторые И вторые вот поменьше. Представляете? 3 злотых каждый вид. По килограмму. 3 злотых. Так, ну надо разбирать посылку и надо разбирать сумки, потому что, ребята... Чупи не доел. У Чупи вообще спячка. Просто, вот. Ей-то собака лежит в своих игрушках. Тут игрушка, тут мы даже не закрыли. Тут у нас лежит рыба, размораживается. Просто есть чем похвастаться. Да. У нас даже сковородка не помыта. Рыба. А. Мы суши хотим делать завтра. Мы пошли в магазин закупиться и М. не купили самое главное. И не Вообще купили, да. голова не- Не купили ни сыра, ни перца, ничего. Так смешно. Так вот, у нас, вы видите, это разобрать у нас тоже силы просто нету. У нас даже нету силы разобрать Чупин рюкзак. Ой, ладно, давай хоть покажем ребятам, что мы купили. Потому что сегодня был хороший закуп. Такой. Это на журик мы взяли такой. Да. Ну, мы брали разные виды. Попробуем. Мы, кстати, а может я когда-нибудь... я показывала, наверное, как я Журик, готовлю да, журик. мне кажется. Я показывала, ребят, поэтому показывать больше не буду. Но все-таки у нас не такой кулинарный канал. Так, потом виноград. Да я одну попробую. Без семечек. Я тот самый человек, который может съесть грязный виноград. Я даже их пробую в магазине. Если вы увидите меня ворующую одну виноградинку, не ругайтесь. Так, это у нас что? Ну это все уже знают. Я уже об этом Это говорю в каждом конференция. видео. Все знают, это мои любимые хлебцы. Ребята, они самые вкусные. Эти хлебцы самые вкусные. Вот попробуйте один раз и поймете, что я права.
А, это на Ну, это- суши. Да. Ну, мы показывали, рассказывали, Да. как мы делаем, сколько это выходит себестоимость. Да, вообще подробно. И почему мы Недорого. сейчас решили сделать суши, надо обязательно сказать, потому что я во вторник иду удалять 2 зуба. И если я сейчас не съем суши, То потом не скоро. то потом не скоро. Давай, следующее. Граната. О, граната. Не знаю, вкусно. Да неважно, вкусно. Я люблю гранат. Но я люблю только сладкий гранат. Но мы решили один Надо взять. фруктами отъесться, Да. там на сухих. Ну, на такой сухпайок у нас Да, был. ну один раз ходили. Короче, а так всякую сухую Да. штуку ели. Это мы на завтраке себе взяли. Вот это и вот это. Мы всегда берем какое-то разное мясо. Тоже суши. Это суши, это надо, Это чтобы разморозил. разнообразие. Кстати, вот тут нету такого. То есть крабовые палки не... Блин, сейчас пойдет. Крабовые палки не продаются не замороженные. Ну, редко где-то. Ну, обычно замороженные. в Литве замороженные. В бедронке, может, один Вот раз это мы мы- видели. Впервые решили попробовать. Вроде это масло, складники Ну, пастеризованные нормально, пастеризованные сливки. Ну, кажется, это нормально, как и везде. Но тут написано оселка. Я не знала, как это перевести. Посмотрела в тлумачельнику этом и выяснила, что это перевелось камень. Я не знаю, может, это брусок, а не Может. камень. Ну, может, потому что Ну. нестандартная упаковка. Ну да. поэтому- Ну, я Ну, люблю масло, масло, вот, и я много где 100%. добавляю, обожаю. Я даже утром ем вот с этим одну штучку, мне нравится. Яйца. Так, все, следующее. И потом надо показать... А, видите, манго. Мой любимый магазин. Даже не аутлет в этот раз. Да, в этот раз не утлет. Так, бананы. Кстати, вот бананы я еще беру себе на учебу. О, еще, Сашка, просили как-то в комментариях рассказать про мою работу. И... Ну, как-нибудь. Да, но не сегодня, ребятки. В каком-нибудь следующем видео. О, это сметана, ребята, это топчик. Из тех сметан, что мы ели тут, это самое вкусное. Она, во-первых, такая густая. Ну, кто любит густую сметану именно. Очень вкусная. У нее прямо ложка стоит. Это вообще на салаты. Оно такое настолько сметанистое. Прям вообще обожаю. Моя самая любимая. Мы ее всегда берем. Мы очень часто съедаем сметану. Это наш любимый молочный продукт. Ставим. Это что? Такой соус впервые взяли, йогуртный. Да. Ну, Попробовать. Вот, сейчас покажу, с чем мы его едим. Давай. Ой, господи, хватит охота. Салат. Вот с таким салатом. Мы видели на скидке. Он такой зелененький вообще. Вот я вам покажу. А, правда, мы его купили не на скидку. Ни одного плохого листочка. Но это сам по себе такой лист салат такого цвета. Ну, то есть плохого Но листочка нам не нет. удалось его Да. по скидке купить. Мгм. Там какой-то глюк. оказался. Ну Мы да. Даже пытались там как-то отменить, но Ну, не удалось у мы нас. 2 раза пробили именно... Да. 2 раза пробили вот этот чек. Ну, не чек, да. ценник. Этот ценник пробили 2 раза. Но Ну, он выяснилось, как-то неправильно распечатал. что вы неправильно распечатали и типа или отменять. Ну, мы решили не отменять, а взять уже. Потому что он хорошо выглядит. Ну и молоко самое классическое. Мы его... Вот сейчас конкретно вот это чаще всего покупаем. Оно Мгм. удобное, вкусное. Долго стоит. Оно хорошее. Боже, может быть, сегодня будем делать пюрешку в Lidl Миксе. О, боже. Это самый... Не, ну ладно, не самый, но один из вкусных чаев, которые в Лидле, именно зимний. Я не знаю, у меня ощущение, что там добавлен сахар. Он такой сладкий, хотя я чай пью без сахара. За счет ромашки, может, ромашка какую-то сладость дает, я не знаю. Но вот именно вот это Ну, ириска. с ириской. Я этот чай еще заприметила, когда мы только переехали. Мы его Первый купили. день Но на карантин, когда Да. покупались. мы его купили, и с тех пор я его постоянно покупаю. Хотя у нас много чаев. О-о-о. Много манго. 5 штук взяли. Мы любим манго. Шестое Там. Где? Короче, А, 6 в коробке. Я не поняла твою шутку, Сашка. Ты сегодня ну, мы любим хохмадуль. манго во Мгм. всех проявлениях. Да кто не любит манго? А он сейчас на скидке в Лидле. О, в Лидле, Да. да. Поэтому мы взяли, а это уже 2-й раз скидка на них. И мы подумали, бегом надо брать. Ну вот и все, в принципе. И сколько это у нас вышло? 110. 110 злотых. Сколько в долларах, не знаю, мы тут переведем. Доллар сейчас. Мы вот тут вот злотый переведем. щас. Ну там Да. 20-22. Ну вот и все. Нет, не все. И сейчас открываем посылку. Ну что, Сашок, надо предысторию.
А, в что чём? после шубы... Я, кстати, все решила, что я не хочу шубу. Скорее всего, я, знаете, ее хотела пару лет назад. Очень хотела, я в Манго увидела такую длинную белую шубу. И это еще было в Беларуси. Она была такая дорогая, мне так она понравилась. Но я ее померила, и из-за моего роста... И вообще, так ужасно выглядела в ней. Короче, просто осталась в мечтах. Ну, я думала, все, в Польше куплю. А потом померила одну и поняла, что нет. Предыстория в том, что я искала себе пуховик на основное время. То есть я хотела пуховик, и когда хочу щеголять, шубу. Щеголять по лоде. Даже звучит странно. И поэтому мы стали искать мне пуховик. Вы знаете, что я никуда не хотела идти, ни в Ну, мы какие... не ходили. И в ТК Макс я тоже не ходила, и не собиралась идти. Ой, что. Короче, мы искали и залезли в Манго, и увидели, что в отделе для подростков есть прикольное, как мне нравится, но я взяла М-ку размер, надеюсь, что влезу. Мы думали, может, Да. Эль, но украли из-под носа размер. Тут Thanks. Пинкс. Передала. Ну, посмотрим, ребята, влез. Все-таки я не подросток и... Ну, не знаю. Ну, так-то взрослый я ношу XSS, но это все-таки для подростков. Ну, мы по Ну. росту смотрели. Да. размер. Ну, давай, открывай. Сейчас померим. Вы встали, сеньорчик? Ой, какие потягушки. Собака слично. Сличный пес. Сличный пес. Ну, покажись немножко. Ну, покажись. Не хочет показывать и не любит сниматься. О, с вешалочкой. Ничего себе. Лухари-бухари. О, блин, она очень... Вот это я люблю. Мне уже... Она небольшая, какая-то гигантская. Она же длинная. Ладно, сейчас померим, ребят, но мне уже нравится. Ну как? Мне нравится. Ну, это как раз то, что мы и думали изначально. Хотела сказать, что М-ка... Вообще, кто маленького такого роста, как я, у меня рост 164, потому что Ну, 165. до 170 Да. есть размеры в подростковом отделе. Я вам сейчас скажу, сколько она стоит. Она очень теплая, но это не пуховик. Это... Ну, полиэстеровик. Полиэстеровик, да. Я вам скажу, сколько она стоит, вы офигеете. Ну, то есть для зимней куртки... Сколько? Длинный. Да, длинной. Взрослым это где-то 1000 до 1000. Ну. И выше. Ну, мы там Да. скидку ко дню рождения несуществующую Но вы знаете, применили. посмотрите, какой капюшон. Вообще огромный. Ну, короче, обошлась 252 злотых. Всего лишь 252 злотых для зимнего пуховика. Очень классные манжеты. Я, наверное, ее даже оставлю. Во-первых, она стильная, как я и хотела, чтобы она была такая чуть-чуть оверсайз, идеально по рукавам. Мне, ну, видно. Такие карманы, но нету заклепки. Потом вот здесь, если будет очень длинно, можно сделать вот такие штуки. Боковые замочки. Ну и сзади она оверсайз, но видно, что она свободная, да? Да. Но у меня же будет еще кофта там. Но она такая дутая, она вот сейчас распрямляется. И дуть, видите, становится. Ну, насчет теплоты, конечно, я вам это все могу сказать только уже, когда поношу. Ну, я думаю, здесь же не супер холода. Но я хотела длинную, ниже Ну, колена. вот длина Да. это классно. Длина это надежно. И вообще мы будем с Сашей ходить. в Почти, одинаковых. да. Мне надо только в химчистку свою отдать. О, еще мне нравится вот это. Да, надо химчистку занести. Еще мне нравятся вот эти Мгм. штуки. Ну, то есть капюшон, получится. Ну, здесь нет никакого воротника такого. Ну, Да. знаете, бывает такой теплый. Ну, у меня есть шарфы. И тут, смотрите, вот Манго продумано, чтобы бороду не Ну, прижать. Вот тут заканчивается, и тут немножко остается. Для подростков они же любят вот так, вот, типа до носа. И вот так застегнуть. И все. И все. И получается, что у тебя и тут защищено. Не, ну прикольно, да? да. За Да 300. классно. Сколько меньше 300? Меньше. Да это вообще копейки, ребят. Я даже обувь зимнюю почти так же. Сколько? Да, за 250, наверное. Ну это в том году. Вообще офигенно, да?
Мне очень нравится. Мгм. Мне кажется, с рюкзаком надо новый рюкзак, Сашка. Вообще класс. Короче, я теперь открыла для себя подростковый раздел. Мне кажется, И ну буду- хотя, ну мы в основном в аутлет только заглядывали, да. и там нету подросткового. А вот если смотреть в подростковом разделе, там, во-первых, ну, подростковые вещи не всегда дешевле все-таки. Ну вот конкретно с пуховиком этим. Во взрослом, похоже, стоит там, наверное, 600-800. Ну, да. И выше. Но если чисто пуховик, то там 1500 Ну, плюс. ну, это в других местах. Ну, это если он стильный. Уже... Ну, это вообще их мало прям ходит. Онлайн. Мы говорим именно онлайн, да. Блин, прикольно. А я не выгляжу такой огромный. Ну, Нет. честно, у Ну, вас это же сайз на пуховик. таких, как я, не очень идет. Потому что я кажусь маленькой и толстой. Ну, короче, не знаю. Не, ну прикольно, да? Как плащ-палатка. Не, ну в сумме мне нравится, я уже стала привыкать. Помыть Круто. голову, ребят. 2 дня не мывшая голову. Да когда, блин? Вчера ночью я не хотела. Какой Завтра ночь? ночью. Вчера ночью мы ехали Да. в автобусе. Ну, утром, когда приехал. Ну, короче, вот так. Все, выключай. Все, выключай. Хочу поделиться полезной информацией. Минутка полезной информации. Мы кое-что знаем. Мы всегда, когда что-то узнаем полезное в Польше, всегда вам рассказываем, потому что нам не жалко, а наоборот, круто, когда все пользуются какой-то удобной фишкой. И... Ну, вы сами понимаете. Не могу подобрать слова. Короче, что я хотела рассказать. Значит, я хотела приготовить суп журик. И обходила вот просто тулово магазинов, никак не могла найти эту вот закваску для журика. Я была в Лидле, я была в Нетто, я была в Бедронке, я была еще в Лидле, я была в несколько Лидлов. Вообще, короче, обошла. Ничего не нашла, думаю, где она пропала. Но в Лидле всегда была эта закваска. Тут у меня сегодня выходной. Я пока подумала, пойду сейчас еще в Бедронку схожу, в другую. Вдруг там будет стоять, а если нет, то пойду в Карифур. Короче, пришла в Карифур, нашла, слава богу, в Карифуре. И я там, покупала всякие продукты. И вот минутка полезной информации. Увидела, что, оказывается, в Карифуре есть 10%, если вы покупаете в уикенд, на выходных, в субботу. На закупы, что, мне кажется, очень классная скидка, можно воспользоваться. Сейчас покажу поближе. Вот так выглядит 10% на закупы каждую субботу с купоном в аппликации. Мой Карифур. То есть надо скачать вот эту аппликацию и давать вот этот код на кассе, и у вас будет 10% скидка. Круто, да? Так что пользуйтесь. Всегда экономия, это приятно. Теперь минутка полезной информации от Сашолька. Да, поскольку мы толком видео из поездки толком не рассказывали, где мы искали пэтситтера. Только, в целом, пэтситтер заболела, нашли нового. Но вообще мы нашли сервис Petsy.pl случайно. Я просто искал, где еще можно собаку оставить, кроме отелей. Какие-то, может, объявления. Вот нашел. Конкретно в Лодзе это, наверное, еще не сильно развито, там буквально 6 человек. Но из тех, кого мы нашли, сначала одну девушку, она в итоге заболела, потом вторую. Вообще сервис классный, удобный, и там еще мы оставим под видео скидка 20 злотых при регистрации или что-то типа такого. Плюс у них часто промокоды всякие, можно сэкономить. Цены в районе 50 злотых за ночь, то есть как в отеле, даже дешевле. Там, конечно, у каждого свои цены, это зависит от пэтситтера. Но сервис достойный, там сначала отправляешь запрос, можно все подробности узнать, и уже когда пэтситтер принимает запрос, обговорив все детали, можно оплатить, и это бронирует эти даты уже автоматически у этого пэтситтера. И еще удобно, скажи, что денежка приходит пэтситтеру, когда уже она посидела с собакой. Да. Все прошло хорошо. Угу. Отзывы можно посмотреть, оставить. Там у нас еще не так много в Лодзе отзывов. Да, в крупных городах, более развитых, может, там больше пэтситтеров. Мы были у девушки, мы были с Чупи, и нам она очень понравилась.
Ну, у нее, кстати, очень много каких-то котов ей Да, дают. 3 кота. Да. Ну, я не знаю, сколько ей там дают, но отзывов у нее не было до нашего. Ну, 3 кота уже дали. Значит, Нет, может, кто-то её не коты. писал. А, это ее коты? Конечно. Блин. А она сказала, кто-то или А, кота привезли. Одного, нет, она приютила одного, ну, 2 ее кота и 1 такой дикий прибился. Блин, а я подумала, это кота ей дали на... А, ты Чупи был первый? И там была собака у нее. Тоже такая уже старенькая. Но Чупи с ней подружился, а с котами нет. Чупи вообще первый раз их увидел. Коты еще. Коты еще какие-то. Этот с собаками еще Да. учусь дружить. Смотрите, что ты хочешь в камеру? Что ты хочешь? Фотографироваться не любит, а вот это наша пэтситер, как раз Прыгнул. любительница фотографировать, ну, пару кадров с ним она поймала. Вообще такие красивые. Я хочу в инстаграмах выложить, потому что такого красивого Чупика на фотографии мы еще никогда не видели. Но, кстати, после того, как мы отдали Чупи, съездили там вот это вот потусили, приехали, забрали Чупи, и у него была депрессия какая-то 2 дня. Он не хотел играть с игрушками, он спал постоянно. Может, он там на себе подумал, что мы его бросить решили. Ну, ты что себе... О, поесть, пожалуйста. Ты что, странный, что ли? Куда мы тебя бросим? Ну, так у него была какая-то мини-депрессия 2 дня. Но он ходил, постоянно ходил жалеться, как хвостик. Ну, пожалейте собаку. Ну, уже Да. вроде все. Сейчас уже все, уже не надо жалеться. Уже все обычная собака. Ну все, пойду я готовить журик. Я не буду показывать рецепт журика, потому что я уже... Мы оставим видео, да, где я готовила. Ну, там было. Да. Там мало просмотров, между прочим. Так что, ребята, если интересно, посмотрите, хоть просмотров нам добавите. Ну все тогда. Что-нибудь потом еще расскажем. Когда-нибудь. Когда что-то узнаем полезное.